У христиан сейчас есть выражение «не согрешишь, не покаешься». Есть ли здесь зерно истины и в чем оно? Определенно, конечно, есть зерно истины. Не согрешишь, не покаешься. Как бы даже в совершении греха можно видеть какую-то пользу, согласно этому выражению. Я грешу, я согласен, но я же потом каюсь. Это мне помогает быть преданным Иисусу. Пока я чувствую себя грешным, я связан с Иисусом. Потому что если я начну думать, что я безгрешен, праведник, то какая связь будет с Иисусом Христом? Поэтому это мне практика помогает быть связанным моими грехами, связанным, что я ему отдам тогда, если он грехи принимает, я должен грешить и отдавать ему. Это мое служение Иисусу. Подношение. Дорогой Гуру Махарадж, вот те мои грехи. Я признаюсь во всем. И все это для тебя. Потому что я каюсь, я честно каюсь. И я пошел снова за грехами. Подождите, вы никуда не торопитесь, я еще принесу. Ну, сейчас так много возможностей век кали, грешить. Ну, вас засыпем грехами. Это же ваша миссия, поможем. Я служу вашей миссии. Я смеюсь, может быть, издеваюсь сейчас, но это умонастроение такое есть. Но, может быть, если позитивно рассмотреть, не согрешишь, не покаешься, здесь имеется в виду, если позитивно рассмотреть, что нужно признавать свое несовершенство, чтобы находиться в сознании покаяния. То есть можно раз согрешить, а каяться всю жизнь. Вот что. Вот это позитивно уже. То есть, если по ошибке как-то человек совершил какой-то грех, не намеренно, но он все-таки совершил, волей-неволей, осознал это, он должен раскаиваться. Вот это имеется в виду. Не так, что он должен каждый день грешить, чтобы раскаиваться каждый день. Праведник, если он совершит один раз грех, он будет думать всю жизнь, что он грешник. А грешник, если он совершит раз благочестивый поступок, будет думать, что он праведник. Поэтому это в позитивном смысле, что человек может согрешить один или два раза, а потом помнить об этом и каяться. Это нормально, это позитивно.